этого народа ты могла только родиться. В той земле, что не любит шутить, а ровным гладнем разметнулась на полсвета. Да и ступай считать версты, пока не залепит тебе в очи. В них хитрый кажись, дорожный снаряд, на железном схвачен винтом. А наскоро живем с одним топором, да долотом снарядил и собрал тебе ярославский разнарядный мужик. Не в немецких ботфортах ямщик, борода да рукавицы, и сидит черт знает на чем. А привстал да замахнулся, да затянул песню «Кони вихрем». Спицы в колеса смещились в один гладкий круг. Только скрип, да вскрикнул без... Только дрогнула дорога, да вскрикнул в испуге, остановившись пешеход. И вон она понеслась. И вон уже видно вдали, как что-то блин и сверлит в ухе. И так ли и ты, Русь, что буйкая необгонимая тройка несёшься? Дымом дымится под тобою дорога, гремят мосты, все отстает и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молвил ли это сброшенное с неба? Что значит это наводящий ужас движения? И что за неведомая сила заключена в всех неведомых светом конях? Эх, кони, кони, что за кони? Сидят ваши плечи. Чуткое люхо горит во всякой вашей руке. Заслышали звучные знакомые песни. Дружные разом напрягли медные груди. Посинет он в копытах земли, превратились в одни вытянутые летящие по пути. И мчится вся вдохновенная воля. Русь, куда же несешься ты? Дай ответ! Чудным звоном заливается колокольчик, гремит и становится ветром разорванный в куски воздух. Летит мимо все, что у нее есть на земле, и, косясь, постаранивается, и дают ей дорогу другие народы.